Вас приветствует сеть печных магазинов «Прокамины». Меня зовут Владислав. Сегодня у нас на обзоре печь от новосибирского производителя НМК, модель «Сибирь-12». Имея лучшее соотношение цены, качества и производительности, она стала бестселлером в сети наших розничных магазинов. Давайте поближе познакомимся с отопительным прибором. Он имеет восьмигранную форму за счет срезанных передних и задних углов, что легко позволяет его разместить как у стены, так и в углу. Сбоку расположена керамическая плитка в металлической рамке с необычным вырезом, что интересно дополняет дизайн отопительного прибора. Печь покрыта черной термостойкой эмалью с металлическим отблеском. Сверху стандартно расположен патрубок диаметром 150 мм. При необходимости и желании печь можно подключить через заднюю стенку. Для этого необходимо поменять патрубок и заглушку местами. На верхней крышке расположены отверстия для выхода горячего воздуха. Для этих же целей служит решетка в верхней части отопительного прибора. Холодный воздух забирается через нишу снизу, проходит вдоль топки, нагревается и выходит сверху уже горячим. Дверца имеет призматическую форму, благодаря чему с любого угла будет видно пламя. Диагональ основного большого стекла составляет 47 см, диагональ боковых 38 см. В верхней части дверцы расположен фирменный шильдик с надписью «Сибирь». Дверца крепится в левой части за две простеньких петли. Одна располагается сверху, другая снизу. В правой части отопительного прибора присутствует ручка из нержавеющей стали. Что примечательно для данного бюджета, печь укомплектована защитой от провисания дверцы. Это достаточно необычно. Ниже расположена регулировка горения. Правый рычаг отвечает за подачу воздуха на колосник, левый рычаг отвечает за подачу воздуха на стекло. В нижней части отопительного прибора расположилась большая ниша, в которой можно хранить дрова, пока печь не эксплуатируется, или немного подсушить дрова для будущей закладки во время работы отопительного прибора. Хранить дрова, пока печь горит, мы настоятельно не рекомендуем. По размерам. Ширина печи составляет 65 см. Глубина 57 см. Высота от пола до верхней части 1 метр 20 см. Мощность отопительного прибора составляет 12 кВт. Этого достаточно, чтобы обогреть помещение до 240 кубических метров. Давайте поближе познакомимся с топкой отопительного прибора. По периметру дверцы и стекла проложен термостойкий шнур для улучшения герметизации. Каждое стекло закреплено на две стальные пластины. Одна расположена сверху, вторая снизу. Дверца за собой скрывает большой зольный ящик. Как вы видите, он имеет форму совка. Это нужно для максимального удаления продуктов горения из зольного канала. В топке нас сразу встречает большой ограничитель дров. Он имеет съемную конструкцию и, как можно догадаться из названия, защищает стекло от выпадания дров. Топка футирована шамотными плитами, снизу они уложены, на задних стенках и по бокам они вставлены в специальные пазы. В центральной части у задней стенки топки расположен большой чугунный колосник размером 24 на 21 см. Сверху расположен пламегаситель, выполненный из стали толщиной 3 мм. Здесь же мы можем заметить подачу воздуха на вторичный дожик, реализованный посредством сварных перфорированных труб. Воздух через них подается постоянно и не регулируется. Теперь перейдем к регулировкам. Правый рычаг отвечает за подачу воздуха на колосник. Он открывает специальную задвижку в зольном канале. Левый рычаг отвечает за подачу воздуха на стекло. Заходя в нижнюю часть топки, воздух прогревается, проходя через боковые стенки, и выходит горячим уже через верхний козырек. Давайте подводить итоги. Из недостатков, по нашему мнению, стальной патрубок дымохода. Хотелось бы, чтобы он был выполнен из чугуна. И отсутствие регулировки подачи воздуха на вторичный дожик. Это бы улучшило герметичность печи и позволило бы лучше регулировать горение. Теперь из того, что нам понравилось. Восьмигранная форма, позволяющая поставить печь как в угол, так и к стене. Интересное оформление боковых металлических рамок. Большая призматическая дверца с защитой от провисания. Ну и хорошее соотношение цены, качества и производительности. А стоимость на этот отопительный прибор вы можете увидеть по ссылке в описании. С вами была сеть печных магазинов «Прокамины». Подписывайтесь, ставьте лайки и не забывайте про колокольчики. С теплом для вас, Владислав.